Всем я привет. И это не я тупой, если что, игра так нормально не открывается. 6 флуров. И какой-то Микки Маус там на заднем фоне. А нет, открывается. Югей. Пошлите вас 6 флуров. Сейчас. Чё ж такая чувствительность сумасшедшая? Что с этой? О, наконец-то нормально. Пошлите сюда. Понятно, это лабиринт. А. Вот что-то есть. Что-то дергаю, ничего не получается. Так. О. Что за лист был? А. Лифт. Флур 2. Оп, нифига. Так. Я, пожалуй, дверь закрою. А, вы что-то выращиваете здесь. Коврик. А, нет. Стол в... А, чё, куда? А. Я не застрял. Так. Я все понял. Они выращивают радио. А. Authorities have confirmed yet another victim. Так, сейчас переведу. Власти подвергли информацию о еще одной жертве, которая, как полагают, была связана с продолжающейся серией культом, связанных с жертвоприношений. Понятно. Марк. 6 марк. Это уже 6-й случай в городе нашем, который теперь официально связан с гораздо более масштабной международной ситуацией.
Она была. А я не был. Ну. А. Она была найдена в лесу у старой мельницы. Без сознания и в настоящее время находится в критическом состоянии в отделении неотложной помощи. Официальные резиденты. Чиновники призывают оставаться жителей дома после захода солнца на время проведения расследований. Так, ну здесь какая-то фитолампа для этого, как его там. Пункт назначения Луна до. Чё? Видимо, время. Дополнительные указания, необходимые для открытия врат 652. Все, это все. Ладно. Видимо, мне обратно надо. А здесь я только, чтобы почитать записку. Что мы имеем? Местоимение. Зашибись. Сейчас мне надо будет бежать от кого-то с этой чувствительностью. Боже. До свидания. Флор 3. Сюда идем. До свидания. Что это за дискошар? Так. Я понял. Мы ежик из вон той серии, где у него дом в море окунулся. Кто там звонит? Все закрыто. Лампа летает просто так. А снизу вантус под лампой. Нет. Спасибо вам за ответ. Что за монстр был? Ему к стоматологу. Он прямо за вами, так что вам нужно поторопиться сейчас. Это только он, но скоро появятся другие. Ну я не стоматолог, чего они ко мне приходят? Сначала вам нужно найти источник света. Я думаю, что направил его в одну из этих комнат. Есть только одна. Они боятся, он очень особенный. Вы должны положить его рядом с ним, чтобы остановить его. Через некоторое время он отступит. Кто он? И почему у меня QR-код на телефоне? Удачи, Б. Боже.
Меня лизнули. Флор 3. Опять красный кабинет. Чайник? Я чай хочу, завари уже. Сори, опоздал. I got caught. Чё? Вот и вы. Извините за опоздание, я получил кое-какие отчеты. Ты выглядела... В смысле выглядела? Выглядел довольно потрепанной, когда я тебя подобрал. Не думаю, что когда-либо видел кого-то в таком состоянии. А я уже давно работаю на этой работе. Работай на этой работе. Так что начальник еще не готов к тому, чтобы ты прошел через это. Тебе нужно вернуться и сделать то, что он хочет. Эй, нравится иногда играть с теми, кто оказывается здесь, и поскольку ты был последним из этой компании, я уверен, у нее есть для тебя особые планы. Почему? Вот вы где, извините за опоздание, но я... Чё? Опять? Я вас понял. Чё? Я опять здесь? А где фитолампа? О, зато тумбочка с телеком или... Это я оставил. О! Деревня Марлтатон 1102 года нашей эры. Чё? Все началось ровно месяц назад. Тогда почему у них сковородка в тумбочке, если у них 1102? Ну, 1103 даже может быть. Мы думали, что это кошка белая, как лунный свет, но в темные ночные часы она проникла в наши дома, в наши сны, а теперь и в наши тела. Ну, ладно, звучит странно. Тогда бы кот был. Неправильно все это так. Согласен. Кошки так не двигаются. Я молюсь за того, кто заразит их этой ночью. Я проклинаю того, кто принес это сюда. Ты эту записку принес. Ладно. Я готов, сзади что-то будет. У меня даже залагало. Нет, это не Муси. А, ну у всех же по 4 гладильных доски. Включите свет.
Включите свет не там, я имею в виду. Так, ну в этой комнате фонарика нет. А мне, походу, Рентекс. Экстренное вызывание. Чё ты кипятишься? Не кипятись. Кипятится он тут. Я такое в галерее видел. Свечки идут по лестнице. И шахматные фигуры в воске притворяются. Лампа. Пс, что делать? Оформлять ладно, не буду. О. А, ну вот дверь. Рядом с гладильными досками. 4. О, пока. Блин. Почему вот та пациент к стоматологу меня не пугал? А шаги, блин, пугают мои же. А нет, не мои. Тогда понятно почему. А, у меня мышка перестала работать.
Закрыто. Вот что это? Я такую лампу видел у этого, у врача. Пожалуй, я закрою дверь. Оп. А все. Не войдешь. А еще мне нужен фонарик. Я могу лампочку выключить. А, опять он звонит. Thank you for... то, что ответил. Ну, это я знаю все. Сейчас этот чел синий прибежит. Который не знает то, что я не стоматолог. И просит прочистить ему зубы. Но я не стоматолог. Что это за луна? Тип, я должен это будет... Блин. Я сказал, я не стоматолог, отстань от меня. Я боюсь открывать дверь. А придется. Но я не стоматолог. Я не стоматолог, я тебе уже сказал. Понял? Я тебе сказал, я не стоматолог. А или я ее зарядил. И именно в этот момент у меня начало лагать. Забери. Слышал? У меня есть фонарь. Я человек-фонарь. Был один такой зеленый чебупель. А я не зеленый, как видел. А вот ты синий. Или вообще, куда хуже, голубой. Уйди отсюда, я не хочу тебя видеть. Уйди. Я сказал, уйди. Уйди, я говорю. Уйди. Слушай, давай ты уйдешь. Я сюда должен вставить, да? Я не пойму, что надо делать. Здесь какие-то флоры, пуры. Кур здесь нету. Чего? Видишь, у меня здесь есть фонарь. Все, здесь будь. О, лифт. А я фонарь не захватил с собой. Времени могу, надо.
меня нет лампы. Опять здесь. Зато телек работает. Держи дистанцию, что-то там. Если ты что писать? Что писать? Сейчас узнаю. А, я понял. Когда он начал приближаться ко мне, его размер скорее остался прежним, чем увеличился, как будто он уменьшался во время движения. Чё? Ты хоть понял, что сам сказал? Он говорил мне вещи, которых я не понимал, но я знал, что должен был делать, поэтому я последовал за ним и начал говорить, готовиться вместе с ними. Готовиться в смысле в супе каком-нибудь. Все. Опять R. Телек заработаешь когда-нибудь? Что можно понять из этого, из всего, что мы сделали? Не ходите по фу. Сейчас. Что можно сделать вывод? Потише будет музыка. Что можно сделать вывод? Не ходите по флурам и не поддавайтесь искушению. И заходите почаще в лифты.